Доброго времени суток! Приветствую всех заглянувших на мой канал. Я, как всегда, работаю для вас, делаю расклады. Надеюсь, интересные. Буду благодарна вам за вашу поддержку, подписки, лайки, комментарии, донаты. Сегодня у нас будет общий расклад на два варианта, девочки. Тема будет очень старая, древняя, которую все из нас знают и помнят. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Раньше это считался старым цыганским раскладом, и, как правило, его делали на обычные карты, либо на специальные цыганские. В том числе и я раньше просто на обычный колодец 36 карт смотрела. Но потом мне больше стал нравиться этот старинный расклад именно на картах Таро. То есть на Ленорман он уже мне не заходит особо, на цыганских, на обычных тоже. А вот на Таро мне нравится больше смотреть. Ну а там уже на любителя, понравится или нет. Девочки, начинаем, выбираем свой вариант. Вот это у нас будет первый вариант. Вот такой у нас скорпиончик в янтаре замурованный. И второй вариант у нас будет клык. Вот такой клык. Смотрим, выбираем, что вам больше нравится. Смотреть сегодня все равно будем на одной колоде, использовать одну колоду. Классический Таро, как и полагается. Поэтому вот так, сегодня без домовят, потому что домовята работают только втроем, а это нужно 3 варианта. А когда 3 варианта, тут я за час эфирного времени, так сказать, ухожу. Поэтому сегодня постараемся экспресс, коротко, по делу, без лишней воды. Ну а там уже как соизволят говорить карты. Надеюсь, девочки, выбор сделан. Такой скорпиончик в янтаре и клык. И мы начинаем первый вариант. У нас кто выбрал вот этого скорпиончика в янтаре? Начинаем, девочки, с вами. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Расклад предполагает собой события на ближайшее время. Как я уже говорила ранее, 1-3 месяца. Дальше на картах смотреть смысла нет. Поехали. Стучит. По 3 карты всегда я достаю. На каждый вопрос. Что гремит? Что на пороге стоит? Что дверь открывает? Что на порог ступает? И по хорошей старой доброй традиции совет от ангелов-хранителей. Совет для первого варианта. Достаем сейчас, открываем в конце. Вот так. В данном раскладе я всегда рассматриваю события, которые вот они начинаются и дальше идут, и чем закончатся эти события. То есть, что изначально предвещают эти события, что провоцируют и как оно идет. Значит, смотрите, что стучит к вам. Стучит, то есть начало событий, которые будут у вас в жизни. У нас есть двоечка пентаклей, у нас есть король чаш, у нас есть троечка кубков. О чем это говорит? Что к вам стучит, девочки? Во-первых, сразу буду проговаривать все варианты. Несмотря на то, что это прям один конкретный вариант, но смотреть могут разные люди. Поэтому все, что карты будут говорить,
И если есть вариации, я буду вам объяснять. Что стучит? Ко многим девочкам, ну или мальчикам. Если мальчики, сразу меняйте под себя трактовку, потому что трактовка у меня всегда идет от женщины. Поэтому смотрим, что стучит. Стучит ко многим мужчина. Мужчина, к которому у вас есть чувства, либо у которого к вам есть чувства, либо эти чувства взаимны. Стучит к вам мужчина со своей любовью, со своими чувствами, возможно, с каким-то праздником или предложением хорошо провести время. Но у вас будут сомнения по этому поводу. Стоит ли соглашаться на его предложение? Стоит ли соглашаться на его приглашение? Стоит ли вообще с этим мужчиной иметь какие-либо дела? И еще, что это может значить? Смотрите каждый по себе, девочки. То есть кому-то, может, прям мужчина и не постучит. Тем более, что здесь говорится о короле кубков, то есть это мужчина с чувствами или к которому у вас чувства. То есть это вряд ли там просто друг или просто коллега. Нет, здесь именно играют чувства, тем более троечка кубков. Еще о чем говорят эти карты? О том, что, смотрите, у кого-то проиграется, стучит, что карьерный рост, если это касается работы, личностный рост, обучение чему-то новому. У кого-то будет что-то связано с торговлей, продажа имущества, недвижимости, машины, каких-то личных вещей, сделки, которые принесут вам финансовый рост, финансовое развитие. Но вам нужно быть в этом плане изобретательной, то есть что-то придумывать новое, что-то, какие-то новые пути искать, что-то... Сейчас опять буду заговариваться, девочки, я, как всегда, в потоке. И думаю, как правильно подобрать слово, чтобы сказать вот именно то, что говорят карты. Что-то, что вы раньше, возможно, в жизни не использовали, какие-то новые методы и приемы. Это что стучит, что гремит. То есть подходим уже ближе. То есть с чего все начнется? Идем дальше. Что гремит? У нас повешенный, карта силы. И у нас шестерка жезлов. Что гремит? То, что в вас будет очень большая энергия, которую вы не сможете куда-то выплеснуть. Желание больших поступков, желание больших свершений. Прям энергия будет бить ключом, но вы не будете знать, в какое русло ее направить. У вас идет как раз-таки вот карта неопределенности, карта жертвенности. То есть ваши силы, они вот будут не то чтобы, они не будут угасать, но такое ощущение, будто вам временами будет казаться, что вам не хватает сил справиться со всеми проблемами, которые у вас есть. Они будут, да, но прежде всего, карты же опять-таки, они, даже если выходят какие-то плохие карты, это не предсказания, это вам советы и подсказки, как чего-то избежать. Всегда вот воспринимайте карты, это как совет и подсказку. Вот что у нас шла двойка пентаклей, карта неопределенности, и продолжается, что вам нужно вашу силу, ваши энергии направить в нужное русло для достижения своих целей. И в вас эта сила есть. Но почему-то вы никак не можете сделать какой-то выбор, принять какое-то решение. Вы сейчас в подвешенном состоянии, вот это ближайшее время, которое будет. Состояние, когда вы не будете знать, что делать. И будете, несмотря на то, что у вас есть все силы, все средства для того, чтобы добиться того, что вы хотите, вы будете себя ограничивать. Специально ограничивать и встанете, девочки, в закрытую позицию от окружающих, от мира, возможно, от этого короля чаш, который к вам идет. У вас нехватка вот баланса внутри себя и в своих поступках.
Гремит то, что вам нужно будет принимать решения, нужно, возможно, будет брать какую-то ответственность за свои поступки, нужно будет действовать, а вы будете в состоянии, когда захочется закрыться и не принимать решения, не принимать ответственность, не действовать. То есть гремит у нас такое состояние, когда вы ограничиваете сами себя, свои силы. Проиграется у некоторых, что буквально уходите в затворничество. Сами себя и не пускаете к себе никого. Что на пороге стоит? А вот здесь и опять у нас идет перепутье, двойка жезлов, карта перепутья. То есть вам нужно будет, пока весь расклад ведет к тому, что вам нужно будет решить и выбрать путь дальнейшего движения и дальнейшие свои действия. Вам нужно будет преодолевать препятствия, которые будут у вас. И силы, я же говорю, у вас хватает сил, хватает энергии, хватает мудрости. Но почему-то опять выходит, на пороге стоит, то есть уже прям совсем близко, что вот этот выбор, развилка, дорога, по которой нужно будет пойти. Вам нужно преодолеть трудности в жизни, которые у вас будут. Вам нужно будет решить, либо вы выбираете путь движения, путь, я бы сказала, здесь, может быть, даже будет стоять между разумом и чувствами, что кому-то придется выбирать между тем, как сделать правильно, и тем, как хочет сделать сердце и душа. Еще на пороге стоит, как я и говорила, какой-то все-таки праздник, возможно, в семье, либо корпоратив какой-то, либо у друзей, то есть вас позовут куда-то. Вас куда-то позовут, и вот опять вы будете думать, стоит вам идти в это место или нет. Вот вы опять будете сомневаться. Ближайшие, то есть вот 1-3 месяца у вас идут время сомнений. Время, когда вы будете сомневаться в каждом своем шаге. Очень много анализировать, прежде чем что-то сделать, вот прям очень много будете думать. Спонтанных действий у вас не будет. Такое ощущение, будто здесь проигрывается, что обжегшись в свое время на воду, теперь на молоко дуем. Или обжегшись на молоке, на воду дуем. Напомните, как это правильно. Потому что, так я знаю хорошо, но в потоке голова соображает плохо. Вот, значит, смотрите. Будут какое-то вас приглашать, какое-то будет мероприятие, возможно, с выпивкой, но предполагающее, что вы хорошо будете проводить время. И вы будете думать, вот нужно вам это или нет. А вот вопрос, двери открывают, что вам? И, следовательно, что вам делать? И тут у нас карта справедливости, дьявола и 4 монет. Значит, опять-таки, вам нужно будет найти тот баланс и равновесие. Здесь карта справедливости означает равновесие. Вам нужно будет найти баланс между соблазнами и чем-то, что вам приятно, и между логикой, мышлением и правильными поступками. Найти баланс между совестью и удовольствием, между сердцем и между разумом. То есть вам нельзя из крайности в крайность будет поступать. Вам необходимо и там брать, и там брать. Вот чтобы не ошибиться, я стараюсь очень аккуратно говорить, чтобы не сказать что-то лишнее. Вот. Вам нужно и материальные свои интересы уметь защищать. То есть вообще это карта бережливости, экономии. Карта, которая говорит о том, что сильных финансовых трат вам делать не стоит. То есть вам нужно денежку приэкономить, прикопить. То есть если это будут какие-то мероприятия, связанные с тем, что вам придется сильно потратиться, то есть вам говорят, что стоит задуматься. Если, опять-таки, вот все равно говорит о каких-то увеселительных, развлекательных мероприятиях, которые намечаются. То есть если вы пойдете на это мероприятие, которое намечается, то есть вам нужно себя контролировать. Контролировать свои эмоции, контролировать свои чувства, контролировать алкоголь. Ни в коем случае не поймите меня неправильно. Я не говорю, что здесь прям все любители выпить или еще чего-то. Нет. Но
в компании иногда любят и подлить лишнего, и настоять на то, что вы выпили. То есть надо вот балансировать. Карта равновесия – это прям то, что дверь вам открывает. Вам нужно вот найти этот баланс. И двойка у нас монет об этом говорит. И двойка у нас жезлов об этом говорит. И то, что у вас повешенный, вам нужно уже определиться и уметь и развлекать, и отдыхать, и наслаждаться жизнью, и в то же время и работать, и размышлять, и тратить. То есть не впадать в крайности. Брать от жизни всего и понемногу, но оставаться самой собой, обязательно со своими принципами, обязательно со своими моральными устоями, обязательно с тем жизненным, с той жизненной позицией, которая у вас в приоритете, но при этом не лишать себя удовольствия. Что на порог вступает, то есть итог. О чем это говорит? У нас здесь 5 кубков, рыцарь мечей, и вышла чистая белая карта. На порог вступает то, что все ваши действия, какие бы они ни были, приведут вас к новому пути, к новому началу, к началу чего-то вот, к открытию новой двери в своей жизни. Но карты говорят, что вам не стоит горячиться, не стоит резких поступков совершать. И еще нужно побороть свою нерешительность, свои сомнения, свои страхи. Карты говорят, что ваши страхи и ваши сомнения вам очень сильно мешают. А еще то, что иногда вы можете что-то делать или говорить сгоряча. Вам нужно открыть новую дверь. Вам нужно начать новый путь, новое дело. Вам нужно обновиться, девочки. Это вот итоговое, что на порог вступает, что вас ждет. То есть прекратите в себе сомневаться. Прекратите за что-то себя прям пилить. Вот эта карта говорит о том, что вот расстроенные чувства очень часто присутствуют в вашей жизни, что вы себя вините. Вы сожалеете о том, что делаете. Есть такой момент. Не надо жалеть о прошлом. Не надо сожалеть о том, что уже было сделано. Все равно уже ничего не изменить. В прошлое вы ничего не сможете. В прошлое нужно дверь закрывать. Но вы можете повлиять на ваше настоящее и на ваше будущее. Но исключительно с холодным рассудком. Еще вот 2 карты. Здесь она идет. Одна карта 44, вторая 66. О чем говорит, когда выпадают карты с такими двойными цифрами? О том, что ваша жизнь в последнее время была циклична. То есть очень часто, возможно, у вас был эффект дежавю, повторялись какие-то события, как будто жизнь шла по кругу, из которого вы, девочки, не могли вырваться. И вам нужно уже разрывать этот круг и выходить из него на другой, на новый путь. Обычно я карту белую еще дополняю, хотя я всегда кладу по 3. Да, но смотрите, цикличность вышла, колесо фортуны, о чем я и говорила, не вытаскивая карту. Что вы зациклились в своей жизни на чем-то. Вы ходите по кругу, вы как белка в колесе. Нужно уже выскакивать из этого колеса и менять свою жизнь прям кардинальным образом. И совет от ангелов для вас. Какой ангел пришел? К вам пришел ангел веры, девочки. Вот показываю этого прекрасного ангела. Ангел веры, что он говорит нам? Я верую, что радость и любовь Господа пребудут со мной ныне и вечно. Ангел веры говорит вам о том, прежде всего, что вы должны верить, во-первых, в высшие силы, что они вам помогут и всегда защитят вас. О том, что вам нужно верить в свои силы. Девочки, у вас очень большие силы, у вас очень сильная энергетика. Вы очень многого можете в жизни добиться, но вам нужно выйти из вот этой карты жертвенности, из жертвоприношения себя во благо другим. Подумайте о себе. Вам нужно верить в себя, верить в собственные силы, верить в успех. Если вы будете думать о негативном, вы это притянете. Вам нужно верить в справедливость, в то, что все в этом мире и все в этом мире получают по заслугам. Верить в справедливость, в себя, в будущее и высшие силы, в их защиту и в их покровительство над вами. Верить и не бояться. И, как я уже сказала, открывать новую дверь, менять свою жизнь.
выходить на новый путь. Соскакивайте с этого колеса. Не будьте этой белочкой. Либо убегайте с колеса, либо разрезайте колесо, и пусть колесо превратится в гладкую прямую дорожку для вас. Это вот совет от карт на ближайшие 1-3 месяца для тех, кто выбрал первый вариант. Спасибо, что просмотрели. Надеюсь, вы получили подсказки, советы, которые вам обязательно, девочки, пригодятся, либо помогут. Там смотрите по ситуации. Можете также просмотреть второй вариант, на тот случай, если интуиция, к примеру, вас подвела. Так. И приступаем ко второму варианту, девочки. Кто выбрал вот этот клык? Сейчас будем смотреть. Вот. Кто выбрал клык? Второй вариант. Те же самые вопросы. Ой, подсказки уже бегут. Уже бегут. И подсказки эти говорят, что, девочки, вам нужно чаще скрывать свои планы, то, что у вас происходит в жизни, что счастье любит тишину. Меньше нужно рассказывать людям, что у вас происходит, потому что очень много завистников, много недоброжелателей. Никому ничего не рассказывайте. Даже если вы считаете, что это вас друг. О, смотрите, прям второму варианту подсказки за подсказкой идут. Карта финансов, меценатства о чем-то говорит. Либо о том, что вас ждут финансовый успех, денежки какие-то, прибыль идет. Либо о том, что вам нужно чуть-чуть как раз-таки заняться этой благотворительностью, то есть подавать нуждающимся, жертвовать на что-то. То есть нужно, девушки, на что-то благое потратиться, хотя бы, пусть минимум какой-то. Ну, посмотрим, поехали. Что стучит? Второй вариант. Что гремит? Угу. Что на пороге стоит? Что дверь открывает? Что на порог ступает? И совет от карт. Совет от ангелов-хранителей. Подсказка, какой ангел придет ко второму варианту. Что стучит, то есть с чего начнутся близлежащие события, которые, опять-таки говорю, повторюсь, смотрим на 1-3 месяца, дальше не смотрим. С чего начнутся важные события в вашей жизни, как они будут развиваться. Стучит у нас. Значит, смотрите, девочки, у кого проблемы со здоровьем, у кого есть какие-то заболевания, либо подозрения на них, либо кто-то из близких болеет, возможно, по мужской линии, идет выздоровление. Идет выздоровление, высшие силы видят все, высшие силы все знают. И здесь, то есть не переживайте, не нервничайте. Человек, который болеет, смотрите, вариантов много, я все их проговариваю, что вижу. Вот, это вот чей момент, тот сразу поймет. Человек пойдет на поправку, высшие силы помогут однозначно. Идет карта выздоровления. Дальше. Что еще стучит? У кого-то, девочки, смотрите, стучат чувства, новая любовь, новые отношения. И эти отношения имеют перспективы перерасти
Если изначально они будут казаться легкими, они имеют перспективы перерасти в серьезные отношения, в серьезные чувства, у кого-то даже в брак. Еще один момент. Смотрите сами по обстоятельствам, потому что у вас происходит в жизни. Возможно, то, что стучит, это прям вот начало событий. То есть, возможно, кто-то из вас недавно познакомился с новым человеком, встретил какого-то нового человека. Ну вот смотрите, то есть это отношения, которые, казалось бы, изначально ни на что серьезно не претендовали, имеют шанс вырасти в очень хорошие, стабильные, прекрасные отношения. Что на пороге стоит? Ну, смотрите, на пороге стоит у нас, в принципе, тоже очень неплохо, девочки. Кто-то, как я и говорила, вы подали подсказки у нас. Кто-то получит наследство, кто-то получит премию, кто-то какой-то подарок. Может, как в денежном эквиваленте, так и просто то, что давно хотели, просили. В общем, и я могу сказать, это по рыцарю жезлов, это будет неожиданные, скорее всего, деньги. Кто-то, конечно, вот ждет, прям давно нацелен, но большинство проиграется, что это какие-то неожиданные финансовые потоки будут, неожиданные подарки, находка, может, чего-то, у кого-то вплоть до выигрыша в лотерее проиграется. И почему я говорю еще неожиданно? Такое ощущение, будто прям вас это очень сильно либо удивит, но порадует само собой. Здесь у нас идет финансовое изобилие. Десятка монет с тузом чаш вот на этой колоде означает именно финансовое изобилие, открытие финансовых потоков. Может, предложат какую-то новую хорошую работу, повышение по должности. Здесь прям второй вариант вот, меня радует. Это у нас гремит. Гремят очень хорошие моменты. Уверенность в себе, улучшение финансового положения, денежные средства, подарки, у кого-то даже путешествия, дороги, но тоже очень, которые принесут и удовольствие, и финансы. То есть тут гремит прям неожиданные хорошие изменения в жизни. Что на пороге стоит? У нас идет страшный суд, два старших аркана, умеренность и королева мечей. Значит, смотрите, девочки, если вы все-таки знаков воздуха или асцендент, у вас в знаках воздуха, значит, это непосредственно вы. И здесь о чем это говорит? Что на пороге стоит? Что на пороге стоят очень большие изменения, прежде всего, самой вас. То есть ваша трансформация, изменения внутри себя, изменение своего отношения к людям, к обстоятельствам и к жизни. То есть вы сами будете меняться. Те обстоятельства, которые вот предшествовали этому, очень сильно на вас повлияют. Вы будете менять свой мир, кто-то будет менять свое окружение, работу, опять-таки, карьеру, кто-то свой бизнес откроет. То есть тут изменения самих себя, которые очень-очень давно уже ждут. Обновление всего. Начиная от гардероба, то есть люди же разные смотрят, и девочек много. Кто-то обновит себе просто гардероб, а кто-то поменяет жилье, а кто-то поменяет машину, а кто-то поменяет и партнера, да, и так. И такое проигрывается. Кто-то сменит партнера. Идет прям обнуление. Если вы, к примеру, не знак воздуха, но или по характеру вот не подходите, то есть для других, значит, на пороге стоит. Значит, в вашу жизнь войдет женщина. Женщина, которая очень сильно вашу жизнь поменяет, которая поможет вам обновиться, которая вам, возможно, откроет какие-то тайны. Сразу говорю, что все варианты проговариваю. Откроет какие-то тайны, что-то, что вы ранее не знали, но вам было очень нужно, принесет вам какую-то важную информацию, что потом сможет поменять вашу жизнь или отношение к кому-то или к чему-то в жизни. Женщина, которая может принести в вашу жизнь справедливость, которой не хватало. Смотрите, если у кого-то идут какие-то финансовые вопросы,
финансовые, не финансовые, судебные вопросы, возможно, по поводу финансов, либо, ну, тут может быть и бракоразводные процессы, финансовые. Вот у кого сейчас идет действительно юридический момент, судится и кто-то. Смотрите, то есть вам, скорее всего, поможет женщина, решится все в вашу пользу, но времени на это уйдет больше, чем вы предполагали. То есть все это будет не очень быстро, как хотелось бы. Оно решится. Поможет женщина. Возможно, у вас адвокат женщина или судья женщина, и вы решаете какой-то вопрос в суде. Решится в вашу пользу, но не так быстро, как хотелось бы. Это у кого есть вопросы именно по судебным инстанциям. У всех ситуации разные, девочки, ловите свои моменты. Это что на пороге прям стоит. Дверь открывает. То есть, что пойдет дальше, что будет дальше. Значит, смотрите. Очень, во-первых, я вижу сильную поддержку. Во-вторых, опять-таки, вот второй вариант очень сильно с финансами завязан. Сильно идет финансовый поток. Вам говорится, что вам нужно приберечь финансы, подэкономить для того, чтобы стать финансово независимыми. То есть вам очень важна финансовая, во-первых, стабильность, а во-вторых, финансовая независимость. Вы не хотите ни от кого зависеть. Очень самостоятельные, здесь сильные девочки проигрываются. Очень самостоятельные, которые вообще не любят быть под кем-то или под чем-то. Для вас так важно самореализоваться и быть вот самодостаточной, чтобы вы сами могли себе позволить, что хотите, себе, своим близким, детям или родителям. Вы вот, девочки, которые загадали второй вариант, очень вообще не любите вот этих вот подачек или одолжений, или когда вот вас на себе тянут, а вы там висите. Вот девочки не любят сидеть дома и ничем не заниматься, и чтобы их обеспечивали. Здесь сильные, работящие, энергичные однозначно смотрят девочки, привыкшие добиваться все своими руками, своим трудом, своим умом. Очень сильные личности здесь. Второй вариант прям. И покровительствуют вам высшие силы. Очень хорошо помогают, даже когда в жизни проблемы, вас вытаскивают из них. И на пороге, точнее, дверь уже у нас открывают, опять-таки финансы, все в прямом положении. Открывают финансы, вы получите эту финансовую независимость, которую вы хотите. То есть, если у вас сейчас идет дележка имущества, поверьте, вы не останетесь с пустым кошельком. Но пока нужно поэкономить. То есть, как я говорила, это будет не сразу, время нужно. Вы не останетесь без ничего, вы не останетесь на улице. Вы все равно получите денежные средства, вы все равно получите имущество. Вот то, что вы сейчас сэкономите, вернется, девочки, вам сторицей. Хорошо, что на порог вступает? То есть итого, к чему мы идем, грубо говоря. К чему мы идем? Так у нас все хорошо шло, но опять-таки это не именно подсказки сейчас будут. Чего нужно опасаться? То есть все идет очень хорошо, долго, но хорошо. Значит, опасайтесь каких-то финансовых рисков и махинаций, спорных предложений, спорных каких-то, если есть сделки какие-то, спорных сделок. Опасайтесь легких денег, грубо говоря, каких-то легкой наживы, легких предложений. Потому что здесь еще и карта дьявола у нас, карта, я люблю очень тройку жезлов, но здесь она перевернутая. То есть карта плодотворности, но она перевернута. То есть смотрите, чтобы не было нигде каких-то подводных камней, чтобы вас не попытались обхитрить, чтобы вас не попытались обмануть. У вас защита очень сильно идет со всех сторон. У вас есть на кого положиться. Ну вот кто-то явно на те денежные средства, на то имущество, которое вы претендуете, возможно, имеет виды помимо вас. И какими-то хитрыми, нечестными путями захочет, конечно, кусок пирога вашего себе забрать. Так вот, девочки, просто будьте начеку, будьте внимательны, верьте в свои силы, потому что вы очень здесь сильная и умная женщина выходит. Вас просто так не обвести вокруг пальца, но просто чтобы вы знали, что есть те, кто вот на кусочек вашего пирога
а рот-то свой открыл. Но по этой карте не заслуживают. То есть люди, которые вот этот кусок хотят от вас отобрать, они этого не заслуживают. Они не сделали ничего для того, чтобы это получить. В то время как вы трудились, пахали и добивались всего этого. То есть за свое, девочки, нужно бороться и быть очень внимательным, чтобы вот обман этот не прошел. Это не именно не обязательно предсказание тут. На порог ступает, то есть смотрите, чтобы на ваш порог не ступил человек, которому от вас, кроме как деньги, ничего не нужно. Еще вот так можно растрактовать. Значит, смотрите, второй вариант, в принципе, у вас все очень неплохо. Начиная от того, что вы можете встретить новую любовь, либо уже встретили, и начались отношения, которые могут закончиться очень перспективно. Заканчивая вот всеми финансовыми моментами, которые я сказала. Финансовые, у кого-то судебные, по здоровью идет улучшение однозначно. И вот убрать вот негативных личностей, которые вступают к вам на порог. Может, действительно, когда я говорю на порог вступает, это еще означает не только вот чем закончится, а вот показывают часто тех, кто вхож в ваш дом. То есть будьте внимательны. В принципе, очень-очень позитивно на ближайший месяц-три. Хорошие прогнозы у вас. И совет от ангела, какой ангел к вам пришел. А к вам пришел ангел-хранитель творчества, ангел-хранитель созидания. Смотрите, вот такая карта, такой ангел пришел к вам. Что он говорит? Я стремлюсь выразить свои чувства, и потому от меня исходит поток творческой энергии. Когда приходит вот этот ангел, он и говорит, что не бойтесь создавать что-то новое, не бойтесь творить, не бойтесь изобретать, что вы очень много можете сделать своим интеллектом, своими руками, своим воображением. Если здесь смотрят девочки творческих профессий, то он вообще будет вам покровительствовать абсолютно точно. У вас прям муза вдохновения будет рядом с вами, вам будет помогать создавать вот искусство. Если кто материальных профессий здесь, математического склада ума, тоже не бойтесь творить новое, не бойтесь проявлять инициативу, не бойтесь выражать свои чувства и раскрывать свои чувства. То есть здесь, девочки, вам действительно все карты в руки. Расклад, вот, позиция номер 2. Могу только порадоваться. Ну, а сложности и неприятности, они всегда и у всех есть. Только вам сказали, где их искать и на что обратить внимание. Поэтому вот так. Спасибо тем, кто просмотрел и второй вариант. Может, кто-то и первый, и второй просмотрел, выяснил свои моменты. Надеюсь, вы получили подсказки, советы от карт, которые они хотели вам дать на ближайшее время. Как всегда, спасибо вам за внимание. Можете предлагать в комментариях темы для расклада. Если они будут интересны, актуальны, можно будет их вот разложить, чтобы они были, всем полезны. Рассмотрим. Вот, всегда, как всегда, желаю вам мира, добра, удачи, здоровья, успехов и всего вам самого наилучшего. До следующих раскладов, до следующей встречи.